Дали. Дальше это было такое трудное время, чтобы удержать традиционное искусство в русле нужном, сохранить традиции. Религию отвергли, многовековое искусство традиционное вроде как не нужно. То есть вот сейчас только дошло, какое значение это имело. То есть сохранили эту традицию вот иконописцы, а теперь стали с увлечением писать иконы. И не пользуются спросом сейчас миниатюра. Как бы было хорошо, чтобы если бы художники понимали, что для них это сохранено, то, чем они сейчас зарабатывают, и счастливы, разумеется, потому что это искусство замечательное, иконописание. И как бы теперь наше дело освоить, что такое традиционное искусство, в чем его особенности, в чем опасности. То есть вот когда их увлекли всякими революционными сюжетами, это была известного рода опасность потерять ориентиры. То есть и первопроходцы, которые, вот нам надо это хорошо помнить, и в этом русле, что тут ценного-то, что самое главное для нас. Вот я что хотела сказать, только очень долго, смутно, ну, в общем, вот такое. Спасибо. По поводу коллективного и кого награждать. Да, наше искусство коллективное, но всегда должны быть люди, на которые равняться должны. Вот их и награждают с тем, чтобы привлечь внимание. Вот это люди, которые достойны и на которых нужно равняться. Выставка тоже наше коллективное творчество. Все принимали участие. Но тем не менее, идея, концепция принадлежала одному человеку, Шамаровой Ольге Владимировне. А большую роль в том, чтобы все ее идеи были воплощены, какие-то свои задумки, это Бушкова Наталья Борисовна. Нельзя их не отметить, хотя выставка наша общемузейная. Поэтому я вас приглашаю посмотреть выставку. Мы поднимаемся сразу сейчас с вами на второй этаж. Наверху выставка. Смотрим и делимся впечатлениями. Спасибо, проходите. Не раздеваемся, наверное, да? Поднимайте. Не раздеваемся? Нет, да? нет, как хотите. Но тапочек у нас нет. Мне прям можно так, можно прикрепить. Можно прикрепить. Можно. Да, спасибо. Можно вам? Танюшка, держи сам. Билетик нам дают. Спасибо. Спасибо, мальчишки, что нас тут фотографии не забудьте дать. Где ее отдать? Запечатлел. А вот телефон не запотел. Revolution. Номер 1. Я не